Анна стояла у окна кухни, наблюдая, как ее мать, Елена Петровна, медленно поднимается по ступенькам крыльца. Левая рука безвольно висела вдоль тела, правая нацеплялась за перила. После инсульта прошло уже 2 года, но каждый шаг все еще давался с трудом. «Мам, осторожнее!» Анна выскочила на крыльцо, подхватила мать под руку. «Как прогулка?» «Чудесно, доченька». Встретила во дворе Марию Ивановну, она передала привет. «А где Сонечка?» «Уроки делает». «Садись, я чай поставлю». Елена Петровна устроилась на своем любимом стуле у окна. Несмотря на болезнь, она оставалась главной помощницей в доме, встречала внучку после школы, помогала с домашними заданиями по музыке. В прошлом Елена Петровна преподавала в музыкальной школе, готовила несложное блюдо одной рукой. Звук ключей в замке заставил Анну напрячься. Дмитрий вернулся с работы раньше обычного, а это редко означало что-то хорошее. «Анна!» Голос мужа прозвучал жестко. «Мне нужно с тобой поговорить». «Серьезно поговорить». Он прошел в кухню. Бросил взгляд на тещу и поморщился. Анна знала этот взгляд. Дмитрий никогда не скрывал своего раздражения присутствием Елены Петровны в доме. «Дим, что случилось?» Анна вытирала руки полотенцем, пытаясь сохранить спокойствие. «Мать приезжает. Послезавтра. На 3 недели». Валентина Семеновна была успешным адвокатом, недавно вышедшим на пенсию. Жила в Москве в элитном районе, приезжала к сыну редко и всегда с предупреждением заранее. Анна сразу поняла что-то серьезное. «Хорошо, приготовлю гостевую комнату, куплю продукты». «Нет», — Дмитрий перебил резко. «Нехорошо. Совсем нехорошо». Он указал в сторону Елены Петровны. «Собирай манатки и проваливай с этой кошелкой на 3 недели. Ко мне мама приезжает, она вас терпеть не может». Анна почувствовала, как земля уходит из-под ног. Елена Петровна застыла с чашкой в руке, лицо побледнело. «Ты что говоришь?» – прошептала Анна. «Это моя мать. Больная женщина. Куда я ее дену на 3 недели? Мне все равно куда. В больницу, к друзьям, на дачу куда хочешь. Но чтобы ее здесь не было, когда приедет моя мать. Валентина Семеновна не должна видеть это». Он снова показал на тещу. «Это безобразие». «Какое безобразие?» Голос Анны задрожал от гнева. «Женщина, которая воспитала твою жену, которая помогает растить твою дочь, которая портит весь вид». Взорвался Дмитрий. Ковыляет по дому, роняет вещи, говорит невнятно. «Моя мать привыкла к порядку, к красоте, к достойному обществу. А тут...» Он махнул рукой. «В общем, решай сама, но до четверга, чтобы ее здесь не было». Елена Петровна медленно поставила чашку, попыталась встать. «Аннушка, не ругайтесь из-за меня. Я понимаю Дмитрия. Действительно, такая гостья. Я лучше поеду к Зине», она звала. «Мам, сиди». Анна решительно подошла к столу. «Никуда ты не поедешь». Дмитрий усмехнулся вот и славно, что понимает. «Значит, решено. До четверга освободите дом». «Хорошо, дорогой», – неожиданно спокойно произнесла Анна. «Ты прав. Мама не должна мешать твоей матери. Я все организую». Дмитрий недоверчиво посмотрел на жену, он ждал скандала, слез, уговоров. Такое быстрое согласие насторожило. «Правда? Ты не будешь устраивать истерику?» «Нет, конечно. Ты же глава семьи, твое решение. Мама действительно уедет на 3 недели. Даже больше, если понадобится». Елена Петровна удивленно посмотрела на дочь, но промолчала. Она знала Анну с детства и понимала, что-то назревает. «Ну вот, отлично». Дмитрий явно облегченно вздохнул. «Я так и знал, что ты меня поймешь. Валентина Семеновна будет довольна». Остаток вечера прошел в странном напряжении. Дмитрий пребывал в хорошем настроении, даже поиграл с дочкой в шахматы. Анна молча убирала на кухне, а Елена Петровна читала Соне сказку. «Мама, а куда поедет бабуля?» – спросила девочка,
когда все уже укладывались спать. В интересное место, солнышко. Она там хорошо отдохнет. На следующий день Анна взяла отгул на работе под предлогом срочных дел. Сначала она отвезла маму в поликлинику к неврологу, нужна была справка о состоянии здоровья и рекомендации по уходу. Потом долго сидела в интернете, изучая сайты элитных жилых комплексов Москвы. Найти адрес Валентины Семеновны оказалось несложно. В прошлом году она хвасталась перед соседями фотографиями своей роскошной квартиры в престижном районе. По номеру телефона и фамилии Анна легко вычислила точный адрес через справочные службы. Следующим шагом стал звонок в управляющую компанию элитного комплекса «Золотой век». «Здравствуйте, это Анна Дмитриева, невестка Валентины Семеновны Дмитриевой из квартиры 247. У меня к вам просьба относительно временного размещения родственницы». Разговор получился долгим. Анна представилась как заботливая невестка, которая хочет обеспечить достойный уход за пожилой родственницей в столице. Упомянула о необходимости медицинского наблюдения, о том, что родственница нуждается в особом внимании после инсульта. «Конечно. Мы можем оформить временную регистрацию гостя-жильца», ответил администратор. «Валентина Семеновна – очень уважаемый человек, мы знаем о ее адвокатской практике. Если она согласна принять родственницу». «О да, она настаивает», – заверила Анна. Она считает своим долгом обеспечить матери мужа достойные условия для восстановления здоровья. Просто просила все оформить заранее, чтобы не тратить время по прибытии. К обеду все формальности были улажены. Анна заказала услуги сиделки через агентство «Заботливые руки», причем сразу на месяц. Сиделка, опытная женщина по имени Раиса, должна была встретить Елену Петровну в Москве и обеспечить полноценный уход. «Мам, собирайся», — сказала Анна вечером. «Завтра едем в Москву. Ты будешь жить в очень хорошем месте». «Доченька, не нужно тратить такие деньги». «Мам, это не обсуждается. Дмитрий хочет, чтобы ты уехала, значит, уедешь. Но с комфортом». Елена Петровна внимательно посмотрела на дочь и кивнула. Она понимала, у Анны есть план. Утром в среду они выехали в Москву на автобусе. Дмитрий проводил их с видимым облегчением. Хорошо, что все так легко решилось. Мать будет довольна. Еще как довольна, тихо пробормотала Анна. В автобусе Елена Петровна спросила: «Анечка, ты не скажешь мне, куда мы едем?» «К твоей новой соседке, мам. К Валентине Семеновне. Думаю, вы найдете общий язык». Жилой комплекс «Золотой век» поразил воображение. Мраморное фойе, консьержка в строгом костюме, лифты с зеркалами и позолотой. Анна Дмитриева и Елена Петровна к Валентине Семеновне Дмитриевой. Представилась Анна на ресепшене. «Да, конечно, вас ждут. Вот ключи, квартира 247, лифт направо». Сиделка уже поднялась, все подготовлено. Квартира оказалась роскошной, 3 комнаты, огромная кухня, панорамные окна с видом на город. Раиса, сиделка лет 50 с добрым лицом, уже расставляла медикаменты на кухонном столе. «Здравствуйте, Елена Петровна. Я буду за вами ухаживать. Уже изучила все ваши назначения врачей, составила режим дня». Анна быстро обустроила маму, показала расположение комнат, оставила записку на видном месте и приготовилась к отъезду. «Мам, ты здесь будешь жить пока. Пока все не уладится. Раиса опытная женщина, она поможет с лекарствами, прогулками, покупками. Деньги на месяц я оставила. А если хозяйка квартиры вернется?» Анна улыбнулась. «Мам, ты и есть сейчас временная хозяйка этой квартиры. По всем документам. Так что встречай гостей достойно». Вечером того же дня Анна была уже дома. Дмитрий спросил, куда она устроила мать. «В хорошее место. С профессиональным уходом. Она будет там в полной безопасности». «Молодец», — одобрил муж. «Завтра приезжает мама, будет спокойно за обстановку в доме». Валентина Семеновна прибыла в четверг к обеду, элегантная женщина в дорогом костюме, с укладкой из салона красоты и маникюром. Дмитрий суетился вокруг нее, помогал с багажом, расспрашивал о дороге. «Где теща?»
Первым делом поинтересовалась свекровь. Анна ее куда-то устроила. На время твоего визита. Правильно. Я не могла бы находиться в одном доме с этой немощной женщиной. У меня нервы не выдержали бы. Анна подавала чай, улыбалась, расспрашивала о московских новостях. Валентина Семеновна постепенно расслабилась, стала рассказывать о своей шикарной квартире, о престижном районе, о том, как хорошо устроилась на пенсии. «А вы знаете, я даже подумываю о том, чтобы взять компаньонку», — поделилась она. «Одной в такой большой квартире иногда скучно. Но, конечно, это должна быть интеллигентная женщина с хорошими манерами». «Конечно», — согласилась Анна. «Образованная, воспитанная. Бывший педагог, например». Вечером, когда все легли спать, Анна долго лежала без сна. Завтра Валентина Семеновна обнаружит сюрприз в своей московской квартире. И тогда начнется самое интересное. Пятница началась как обычно. Валентина Семеновна завтракала, читала новости в планшете, делилась воспоминаниями о былых судебных процессах. Дмитрий слушал с восхищением, он всегда гордился успешной матерью. «Знаешь, сынок, я решила сегодня съездить домой», — сказала Валентина Семеновна около полудня. «Забыла важные документы, а завтра встреча с нотариусом по поводу завещания». «Мам, может, я с тобой?» — предложил Дмитрий. «Не стоит, дорогой. Быстро слетаю и вернусь к ужину. Анечка обещала приготовить мою любимую рыбу». Анна проводила свекровь до такси с самым невинным видом счастливого пути, Валентина Семеновна. «До встречи!» Валентина Семеновна добралась до Москвы к вечеру. Поднималась в лифте, предвкушая комфорт родных стен. Ключ повернулся в замке, как обычно, но уже в прихожей что-то насторожило, пахло незнакомо, слышались негромкие голоса. «Елена Петровна, время принимать лекарства», — донесся из кухни женский голос. «Спасибо, Раечка. А может, чая попьем? Я вафли купила, внучке нравятся такие». Валентина Семеновна замерла. В ее собственной кухне сидели две незнакомые женщины и пили чай из ее фарфорового сервиза. «Простите, но кто вы такие и что делаете в моей квартире?» Елена Петровна повернулась и спокойно улыбнулась. «Ах, Валентина Семеновна, наконец-то мы познакомились. Я Елена Петровна, мать Анны. А это Раиса, моя сиделка». «Какая сиделка?» «Какая мать Анны?» Валентина Семеновна была на грани обморока. «Садитесь, не волнуйтесь», — Раиса придвинула стул. «Елена Петровна, покажите документы». Елена Петровна протянула папку с бумагами. Валентина Семеновна, как бывший юрист, быстро пробежала глазами по документам. Временная регистрация по ее адресу, договор с агентством сиделок, медицинские справки, разрешение управляющей компании. Это какая-то ошибка. Она схватилась за телефон. «Я сейчас же вызову охрану». «Валентина Семеновна», — мягко сказала Елена Петровна, — «все документы в порядке. Ваша невестка очень заботливо все оформила. Сказала, что вы настояли на моем переезде сюда». «Что значит настояла?» Елена Петровна достала из сумочки записку. «Анечка оставила для вас письмо». Валентина Семеновна развернула листок и прочитала изящным почерком написанное: «Дорогая Валентина Семеновна, как вы и хотели. Убрала маму подальше прямо к вам в Москву. Она уже ждет вас дома с тортиком и чаем. Адрес вы знаете ваш собственный. Елена Петровна очень рада познакомиться поближе. Все расходы на уход взяла на себя. Приятного общения. С уважением, Анна». Валентина Семеновна медленно опустилась на стул. Ее хитрая невестка переиграла ее собственными руками. «Но я не могу. У меня нет опыта ухода за больными людьми». «Не переживайте», — успокоила Раиса. «Я здесь для этого. Елена Петровна довольно самостоятельная, ей нужна только небольшая помощь. А вы просто живите как обычно. В собственной квартире с незнакомыми людьми». «Мы не незнакомые», — тихо сказала Елена Петровна. «Мы родственники.
И у нас много общего, обе любим Анну и Соню. Обе переживаем за их счастье. Валентина Семеновна попыталась дозвониться Дмитрию, но тот не отвечал. Потом вспомнила у него корпоратив, телефон наверняка на беззвучном режиме. «Что мне теперь делать?» Растерянно спросила она. «Ужинать», практично ответила Раиса. «Я приготовила рыбный суп. Очень полезный. Елена Петровна, расскажите о своей музыкальной работе». За ужином, несмотря на всю абсурдность ситуации, Валентина Семеновна невольно заинтересовалась рассказами тещи. Елена Петровна оказалась образованной собеседницей, знала литературу, разбиралась в искусстве, могла поддержать разговор о политике. «А как вы справляетесь?» «С ограничениями?» – осторожно спросила Валентина Семеновна. «Приспосабливаешься?» – просто ответила Елена Петровна. «Левая рука не работает, зато правая стала очень ловкой. Память иногда подводит, зато появилось много времени думать о важном. Анечка говорит, что я стала мудрее. А не тяжело. Быть обузой?» Елена Петровна внимательно посмотрела на свекровь дочери. «Знаете, я долго так думала. Плакала по ночам, винила себя за то, что отнимаю у Анны силы и время. А потом поняла, любовь не измеряется удобством. Анна не терпит меня из жалости. Она просто любит. И я ей нужна, несмотря ни на что». Вечером Валентина Семеновна наконец дозвонилась сыну. «Дима, что у вас там происходит?» «В моей квартире живет теща Анна». «Что?» «Мама, это какая-то ошибка». Анна сказала, что устроила ее в хорошее место. Она и устроила. В моем доме. С сиделкой. На месяц. И все документы оформлены. Сейчас я ей устрою. Взорвался Дмитрий. «Стой!» Остановила его мать. «Не кричи на Анну. Она только выполнила твое требование. Ты же сам сказал убрать ее мать подальше. Но не к тебе же. А куда? В подворотню? В дом престарелых? Дима, ты понимаешь, что сказал тогда?» Дмитрий замолчал. Впервые за эти дни он задумался о смысле своих слов. «Мам, ну приезжай обратно, мы что-нибудь придумаем». «Нет», – неожиданно твердо сказала Валентина Семеновна. «Раз уж так получилось, поживу здесь эти 3 недели. Посмотрю, каково это». На следующее утро началась совершенно новая жизнь. Раиса составила режим дня для 2 пожилых женщин: завтрак, прогулка, медицинские процедуры для Елены Петровны, обед, отдых, вечерний чай. Валентина Семеновна впервые в жизни наблюдала, как живет человек с ограниченными возможностями. Елена Петровна вставала рано, делала специальную гимнастику для правой руки, принимала множество таблеток. Но при этом не жаловалась, не ныла, не требовала особого внимания. «А как вы готовите одной рукой?» – поинтересовалась Валентина Семеновна, наблюдая, как Елена Петровна ловко нарезает овощи. «Приспособилась. Вот, смотрите, доску прижимая телом к столу, нож держу правой рукой. Медленно, зато получается». Постепенно Валентина Семеновна стала помогать подержать продукты, подать нужную посуду. Ей было странно признать, но в этом было что-то успокаивающее. Через неделю совместной жизни произошел эпизод, который все изменил. Вечером у Елены Петровны случился приступ, резко поднялось давление. Она потеряла сознание прямо на кухне. Раиса была в магазине, Валентина Семеновна осталась одна с больной женщиной. Впервые в жизни ей пришлось вызывать скорую, оказывать первую помощь, держать за руку человека, который в ней нуждался. «Не волнуйтесь», – шептала она Елене Петровне, пока ждали врачей. «Все будет хорошо. Я не оставлю вас». Когда приехала скорая, оказалось, что ничего критичного не произошло, просто переутомление и резкая смена погоды. Но Валентина Семеновна провела эту ночь у постели Елены Петровны, проверяя ее дыхание и пульс. Утром, когда кризис миновал, Елена Петровна слабо улыбнулась: «Спасибо вам, Валентина Семеновна. Теперь я понимаю, в кого Анечка характером». «В каком смысле?» «Сильная. Не бросает в трудную минуту. Берет ответственность на себя.
Валентина Семеновна внезапно поняла за эту неделю, она узнала о матери своей невестки больше, чем за все годы знакомства. И главное, поняла, какую нагрузку несет Анна каждый день. Вечером она позвонила сыну: «Дима, мне нужно с тобой серьезно поговорить». «Мам, что случилось?» Голос Дмитрия был встревоженным. «У вас там все в порядке?» «Дима», Валентина Семеновна села в кресло у окна, откуда был виден весь вечерний город. «Ты когда-нибудь ухаживал за больным человеком?» «Нет, а что? Теща плохо себя чувствует?» «Елена Петровна чувствует себя нормально, учитывая обстоятельства. Вопрос в другом. Ты представляешь, каково это каждый день, каждый час нести ответственность за человека, который не может полноценно о себе позаботиться?» Дмитрий молчал. «Твоя жена делает это уже 2 года», — продолжила мать. «Без выходных, без отпуска, без права на усталость. И ты называешь это безобразием». «Мам, я не это имел в виду». «А что ты имел в виду? Когда сказал: собирай манатки и проваливай с этой кошелкой?» «Я просто хотел, чтобы тебе было комфортно». «За счет чужого горя? За счет унижения больной женщины?» «Дима, я тебя не так воспитывала». Валентина Семеновна встала, подошла к окну. За стеклом мерцали огни Москвы, где-то там жили миллионы людей, и у каждого были свои проблемы, свои больные родственники, свои трудности. «Знаешь, что я поняла за эту неделю?» Сказала она тише. «Достоинство человека не определяется его физическими возможностями. Елена Петровна умнее многих здоровых людей, добрее многих сильных людей. А ты хотел выбросить ее как мусор. Мам, но не драматизируй». «Не драматизирую, а называя вещи своими именами. Ты поставил жену перед выбором: либо мать, либо твое расположение. Это называется эмоциональным шантажом». Тем временем в доме происходили свои события. Анна собирала вещи Дмитрия в чемодан. 2 года унижений ее матери, постоянных намеков на то, что Елена Петровна обуза, презрительных взглядов и грубых слов — все это накопилось и требовало решения. Соня сидела на кровати родителей и наблюдала: «Мама, а почему ты папины вещи складываешь?» «Солнышко, папа будет жить отдельно какое-то время», — спокойно ответила Анна. «Из-за того, что он про бабулю плохо сказал». Анна остановилась. 8-летняя дочь оказалась гораздо мудрее, чем ее отец. «Да, Сонечка. Из-за этого тоже. А он может извиниться и вернуться?» «Может. Но только если поймет, что был неправ. По-настоящему поймет». Когда Дмитрий вернулся из Москвы на следующий день, его ждал сюрприз. На пороге стоял чемодан с его вещами, а Анна протягивала документы. «Что это?» Он взял бумаги в руки. Заявление о расторжении брака. И соглашение о разделе имущества. «Квартира остается мне и Соне, алименты будешь платить согласно закону». «Анна, ты с ума сошла? Из-за одной фразы разрушить семью?» «Не из-за одной», — холодно ответила она. «Из-за 2 лет постоянных унижений моей матери. Ты думаешь, я не видела твои взгляды? Не слышала твоих вздохов, когда мама роняла что-то или медленно шла? Не замечала, как ты уходишь из комнаты, когда ей нужна помощь? Но я же не выгонял ее». «Не выгонял, но каждый день давал понять, что она лишняя. А теперь прямо сказал: проваливай с кошелкой. Знаешь, как она плакала той ночью? Думала, что я не слышу». Дмитрий растерянно смотрел на жену. Такой холодной решимости он от нее не ожидал. «Анна, давай поговорим, все обсудим». «Говорить поздно. Я больше не могу жить с человеком, который считает мою мать мусором. И не хочу, чтобы Соня росла, видя такое отношение к старшим. А где я буду жить? У друзей, снимешь квартиру, к маме переедешь, это твои проблемы. У тебя есть неделя, чтобы забрать остальные вещи». В этот момент зазвонил телефон. Звонила Валентина Семеновна. «Анночка, милая, можно мне с вами поговорить?» Голос свекрови был усталым. «Конечно, Валентина Семеновна. Я хочу извиниться. За сына, за себя, за то, что мы причинили боль вашей маме.
Елена Петровна замечательная женщина, а мы? Мы вели себя ужасно. Спасибо за эти слова, но уже поздно, тихо ответила Анна. Что значит поздно? Я подаю на развод. Долгая пауза. Анна, а можно я приеду? Поговорю с Димой. Он такой дурак. Валентина Семеновна, вы хороший человек. Но ваш сын взрослый мужчина. И он сделал свой выбор 2 года назад, когда решил, что больная женщина недостойна уважения. Но семью нельзя разрушать из-за. Семью разрушил ваш сын, когда назвал мою мать кошелкой и потребовал ее выбросить. Я просто оформляю то, что уже произошло. После разговора Анна села за стол и написала заявление в ЗАГС. Дмитрий пытался что-то говорить, но она больше его не слушала. Через неделю он забрал остальные вещи. Соня спросила: пап, а ты вернешься? Не знаю, дочка. Может быть. А ты понял, что был неправ. Дмитрий посмотрел на 8-летнюю дочь, понял, Сонечка. Но мама больше мне не верит. А ты попробуй доказать делом, а не словами, серьезно сказала девочка. Месяц спустя Елена Петровна вернулась из Москвы вместе с Валентиной Семеновной. Обе женщины стали близкими подругами. «Анечка», — сказала мать, — «может, ты слишком поспешно решила? Дима же может измениться». «Мам, а помнишь, как он говорил о твоей болезни? Портит весь вид, безобразие, кошелка? Я не могу жить с человеком, который так думает о тебе. Но Сонечка без отца. Лучше без отца, чем с отцом, который не уважает бабушку». Валентина Семеновна, которая приехала навестить подругу, вздохнула: Анна права, Елена Петровна. Я пыталась с ним говорить, но он до сих пор считает, что вы переносите как можете его великодушие. Не понимает, что совершил преступление против человечности. Развод оформили через 2 месяца. Дмитрий пытался подавать апелляции, просил суд о примирении, но Анна была непреклонна. «Ваша честь», — сказала она на последнем заседании, — «я не могу вернуться к человеку, который считает мою больную мать помехой и требует от меня выбора между семьей и родительским долгом». Судья, пожилая женщина, внимательно выслушала и вынесла решение о расторжении брака. После суда Дмитрий подошел к бывшей жене: «Анна, я изменился. Правда. Теперь я понимаю». «Дима», — устало ответила она, — «понимание приходит через боль. А у меня больше нет сил на твое воспитание. У меня есть мама, которой нужен уход, и дочь, которая должна расти в атмосфере любви и уважения. А я? Я тоже люблю Соню. Тогда приходи к ней в гости. Общайся. Но помни, в этом доме нет места неуважению к старшим». Прошел год. Анна работала, ухаживала за мамой, растила дочь. Валентина Семеновна стала настоящей бабушкой для Сони, часто приезжала, помогала с уроками. Дмитрий приходил каждые выходные, привозил подарки, гулял с дочкой. Но с Еленой Петровной по-прежнему здоровался сухо, избегал разговоров. «Папа, а почему ты с бабулей не разговариваешь?» — спросила как-то Соня. «Разговариваю, дочка». «Нет, не разговариваешь. Ты только здравствуйте и до свидания говоришь. А мама с тетей Валей про книжки, про музыку разговаривают». Дмитрий понял, дочь видит его отношения. И это влияет на нее. Однажды вечером, когда он пришел забрать Соню на выходные, у Елены Петровны случился приступ. Анна была на работе, Валентины Семеновны тоже не было. «Соня, вызывай скорую!» — крикнул Дмитрий и бросился к теще. Следующие полчаса он оказывал ей первую помощь, держал за руку, успокаивал. Когда приехали врачи, опасность миновала. «Спасибо, Дима», — слабо сказала Елена Петровна. «Ты спас мне жизнь». «Это нормально», — растерянно ответил он. В тот вечер он не забрал дочь, остался помогать. Впервые за 3 года они с тещей говорили по-человечески. «Елена Петровна», — сказал он перед уходом, — «я хочу извиниться. За все. За свою жестокость, за равнодушие, за те слова». «Дима», — тихо ответила она, — «я тебя уже простила». «Но Анечка, она очень гордая.
И правильно делает. Женщина должна защищать свою семью. А я не семья? Ты стал не семьей, когда решил, что можешь выбирать, кто достоин любви, а кто нет. Дмитрий ушел, но слова тещи засели в голове. Он понял, Анна не вернется. Никогда. Потому что ее доверие было разрушено не одной фразой, а годами пренебрежения. Через полгода Анна познакомилась с врачом Алексеем, вдовцом с сыном. Он сразу нашел общий язык с Еленой Петровной, помогал с лечением, относился к ней с искренним уважением. «Мам, Алексей хороший», — сказала Соня после одного из визитов. Он с бабулей как с умным человеком разговаривает. А папа? Папа. Папа теперь тоже старается. Но поздно уже. Да, было поздно. Некоторые ошибки не прощаются. Особенно те, что касаются самых беззащитных членов семьи. Анна создала новую семью, где ее мать была окружена любовью и заботой. Где Соня училась уважению к старшим не на словах, а на примере. А Дмитрий остался один со своими сожалениями и пониманием того, что настоящую семью он потерял собственными руками. А как бы вы поступили? Напишите в комментариях, нам очень интересно вас послушать. Спасибо, что дослушали до конца. Если история была для вас интересной, подписывайтесь на канал и ставьте лайки, чтобы не пропустить новые видео.